Друзья, приветствую вас, это дневной выпуск. Давайте рассмотрим, что происходит. Ну, новость номер один. Саудия Арамко объявила по факту всех договоренностей официальные цены продаж нефти на май. Что же мы здесь видим? А мы видим то, что в мае цены на поставку нефти на Дальний Восток по всем сортам снижены. Ну, сами понимаете, Азия, Дальний Восток — это российская епархия, там Роснефть и так далее. Не знаю, там Штаты еще, по-моему, тоже поставляют на Дальний Восток. Но в основном это, конечно, вот эти цены, это по России выстрел из пушки. Но что касается Северной Европы, здесь мы видим, что все-таки вот эта вот премия, которая была, снижение, ее уменьшили, но не убрали. То есть вот была скидка, ее скидку немножко подрезали на $2. Это, конечно, продохнуть России, но в целом, видите, то есть вот эта вот дельта, она, в общем-то, не сильно изменилась, поэтому отдушина не столь велика. Она не компенсируется той скидкой, которую создали для поставок на Дальний Восток. Видите, здесь вообще как бы круто порезали, ну то есть еще больше скидку увеличили. Здесь скидку уменьшили, но совсем на чуть-чуть. Ну и что видим? В США скидку уменьшили, то есть это плюс для американских производителей и для канадских производителей, чтобы им было легче дышать. Но опять же, вот средняя Европа, здесь скидку еще больше увеличили, видите? То есть это удар по российскому экспорту нефти. Ну то есть вот резюмируя всю эту карту, Саудия Арамко, цены, которые она дала на май, я все-таки считаю, что те цены, которые саудиты выставили, это в большей степени давление на Россию. То есть да, есть снижение по Северной Европе, но то, что они как бы сделали по Дальнему Востоку и по Средней Европе, то я думаю, все-таки здесь они все равно как бы для России больше бяку сделали, чем плюс. Так, но текущая ситуация на российском рынке, она, конечно, несколько напряженная. Нефть в 31 стукает. Так, ну ММВБ на этом деле проседает. А золото скорректировалось сейчас, оно в консолидации, скорее всего, я думаю, оно будет расти. Серебро тоже отскакивает. Так, но фьючерс на американский индекс пытается отскакивать. Так, вот сейчас движение зарождается. Если оно как бы продолжится и пойдет на 2787, то это будет позитив. Возможно, это наш рынок поддержит и, несмотря на нефть, даже немножко поднимет. Но если будет пробой 2730, то следующая цель, ну понятное дело, совсем рядом 2727 и далее тестирование на пробой 2700. И уход потом вот сюда, вот в эту область. Вот, пока он удержался, это большой плюс, это говорит о том, что его здесь откупают. И вероятность того, что он, в общем-то, двигаться будет в район вот этой вершины, она больше, чем то, что он будет проседать. Так, далее по нефти. Ну смотрите, по нефти пока все идет по плану. Да, это самая договоренность достигнута, как говорится, покупай на ожиданиях, продавай на новостях, все договорились, перетерли, вроде бы заявили, что снижение там в районе 15 оно будет, по кулуарным всяким договоренностям все 20, Мексика там, на Мексику просто болт забили и все, сказали, без Мексики сделаем. Смотрите, 31 не пробили, пощелкали, покололи и ушли. То есть сейчас по нефти наиболее вероятно вот это был разворот. Ближайшая цель движения по нефти на сегодня 32.85. Как только сюда приходит и закрепляется, дальнейшая цель движения, первая, это 34. И даже я бы сказал, что вот сильная цель 34.14. Вот сюда, если приходит и начинает торговаться, дальше шмальнет как из пушки на пробитие 36.4 и отработка 36.6, 36.7. Соответственно, помним, вот этот вот волшебный уровень, его если пробивает и там начинает задерживаться, это все трындец. Обозначился новый стоп у нас, это 30,6, 30,5. Это по нефти бренд. По нефти бренд. Российский фьючерс немножко отличается БРКО. Надо там, сейчас, не знаю, если успею, попозже открою квик и покажу. Там, у меня сейчас просто, если переключаться, то подвиснет компьютер. Оперативки не хватает на этой машине. Так, ну вот по часовому графику, то есть вот стоп здесь,
но движение наиболее вероятно вот сюда вот и дальше. То есть вот то, что он сейчас, она отбилась от 31, это хорошо, это сейчас, скорее всего, развернет российский рынок, особенно нефтяную часть и Сбер, и пойдет он расти с очень высокой степенью вероятности. Так, далее рубль-доллар. Так, ну у нас там за счет того, что нефть, она была дороже, нежели на закрытии в пятницу всех площадок, с гэпом сходили, сейчас отскочили, вот ему немножко вот сюда еще сходить. Далее, если нефть сейчас отскакивает и растет там на 34, то мы, соответственно, увидим назад заход и тестирование на пробой 73,2. Если все-таки нефть пойдет пробивать 31 и ниже, ну, я думаю, вероятность такого процесса, она где-то процентов 30, то мы, конечно, увидим сегодня движение на 74,3. И далее в случае пробоя 74,65 отработка вот этой волшебной цели 75,5. Но обращаю ваше внимание, здесь как бы уже ЦБ включился, выбросил валюту, но судя по движению. Потом все-таки налоговый период, по-моему, еще не начался, но скоро начнется. Как вариант, здесь тоже этот фактор может помогать рублю. Вот. И ну, только в случае пробоя 31 вниз и там закрепление дальнейшего движения, я думаю, будет только тогда движение по укреплению доллара. Во всех остальных сценариях мы, ну максимум вот сюда вот заход будет 74,3, а то и ниже. Вот цель здесь 74. И как только нефть начинает расти, мы увидим тестирование и пробой 73,18 и потом 72,6. Вот, поэтому сейчас нефть, как только укрепляется, будет назад возвратное движение вниз на укрепление рубля. Единственное, вот здесь ему цель вот эту отработать 73,83 и 74, ну, 70, около 74, там 73,97. И может спокойно он идти вниз на укрепление рубля. Так, друзья, далее фьючерс РТС июньский, Рим 0. Ну вот на фоне того, что нефть отпадала, сходили вниз. Сейчас, если нефть идет по наиболее вероятному сценарию, этот рост, то сегодня прям вот цель движения вот сюда, вот 113 400, 113 500. Далее здесь закрепляется следующая у него цель, это 114 614 и потом тестирование на пробой 116 400. В том случае, если все-таки нефть переломится и уйдет по 31, пробьет и там будет закрепляться, то мы увидим тестирование на пробой 110 800 и по факту пробоя диапазона 110 800, 110 150. Пойдет он закрывать сначала вот эту цель, которая 107 150, и потом далее движение на 104 200. Вот сюда вот этот диапазон. Вот. Но поскольку, я думаю, все-таки больше вероятность того, что нефть отскочит, то больше вероятности и по Рим движение вот сюда вот на 113 500. Так, ну далее Сбер. Сбер попроседал. Сейчас если нефть начинает отскакивать, что наиболее вероятно, по Сберу увидим движение на 205 и возможно тестирование на пробой 205,5. Но вот здесь, в общем-то, проседание. Немножко он, конечно, не допадал, не дошел до 197, но, в принципе, ничего страшного. Здесь вот нарисовалась разворотная формация на верхней границе предыдущей консолидации. Это тоже, в общем-то, достаточно серьезный сигнал для разворота. И если Сбер сегодня не пробивает 197,2 на объеме, то мы увидим движение в начале на 201,8. И следующая цель движения это 203,3 и потом тестирование 205,44, 205,7 вот этого диапазона. То есть больше вероятно сейчас движение наверх. Но помним, что если нефть все-таки провалится, то, как говорится, вот эта вот пимпочка пробьется и полетит он сначала. Ну тут совсем как бы чуть-чуть первая цель падает 195,7 и далее тестирование на пробой. Начало гэпа 193. Вот. Если пробивает, тогда чек уходит вот сюда. Вот. Этот диапазон, который 189, 182. Так, далее Газпром. По Газпрому не допадали. То есть как бы вот пробили, прокололи вот эту проторговку, нижнюю границу. Должен был он пойти вот сюда вот. Но здесь его, судя по объемам, начали выкупать. Ну да, вот судя по динамике движения, вот 187,
даже 100, ну да, 187,3, вот его уже очень активно начали выкупать с этого уровня. 187. Вот то, что сюда движение пошло, это 5-минутный таймфрейм, то есть это просто добой был, стопы собирали. То есть фактически вот основное движение, оно было на 187,3. Вот это просто был прокол. На этом проколе собрали стопы, здесь как бы добили тех, кто закупился здесь, и стопы выставили. И сейчас как бы все, он пошел как бы наверх. Вот у него отсюда цель движения первая, это 191,3. Вот сюда вот. Критерий, то есть остановки вот этого растущего движения, ну понятное дело, если нефть не отскакивает, а провалится на 31. Но здесь как бы по сути остановка этого движения это пробой 187,3. Вот этого диапазона 187,4, 187,3. Вот если он его пробивает, то это движение, которое вот отсюда началось, оно гаснет. И тогда, скорее всего, пойдет возврат на 186 и тестирование здесь двойного дна. И в случае пробития там уход на 185-183. Так, далее НЛМК. Ну смотрите, вот здесь он торгуется под локально сильным уровнем, у него консолидация идет, но единственный момент, вот разворотные формации пошли, он начал рисовать. Вот, и поэтому здесь ситуация двоякая. С одной стороны, он вот эту цель не добил, 139,5. С другой стороны, как бы он здесь уже начал разворачиваться. Но вот я бы так сказал, вот смотрите, с утра его ливанули мощно. Вот если он закроется сегодня в районе 132,1 и выше, то это говорит о том, что вот это было не более чем игра в рамках проторговки. Если он где-то на этом уровне, то есть даже 50% этого слива не отобьет, то скорее всего уже завтра и в ближайшие дни мы увидим повторное тестирование на пробой 128,8. И после того, как он пробьет, он вернется сначала вот в этот диапазон 126,7, 124,3, в котором он, скорее всего, не задержится, и после этого провалится в диапазон 122, 124. Вот. Сейчас он будет пытаться отработать вот эту вот просадку, которая с утра была. Ну, то, что по Китаю там был негатив. Но если вот смотреть 5-минутный график, что я могу по нему сказать? Вот смотрите, вот здесь его сливали по этой стоимости, то есть основное количество, оно вот здесь вот прошло на 129,7. То есть то ли здесь стоп сработал у какого-то крупника, и потом уже вот это то, что пошло, вот эта проторговка, это просто добой. Добой и набор позиций по факту того, как вот это снижение развелось. Далее сейчас вот сформировалось вот это вот растущее движение. Первая цель, до нее немножко осталось 131,1. И здесь ключевой какой момент будет. Вот надо, чтобы он, ну хотя бы вот сюда куда-то вернулся на 132 и выше. Ну да, 132,1. То есть если вот он сегодня сюда возвращается, это достаточно хорошо. Это значит, что вот эта консолидация, то есть ну просто как бы слили, выгнали всех, стопы собрали, и дальше пойдет возврат к верхней части, и после этого набор позиций и пробой. Если этого не будет, он закроется где-то вот ниже 50%, даже ниже 50%, ниже 132,1, то, скорее всего, вот этот часовик, это сигнал того, что пошел нисходящий тренд. Вверху получается, скорее всего, разворотная формация. И, соответственно, будет движение на пробой 128,7, 128. И после пробоя будет он пикировать, уходить вниз, ниже и ниже. Вот. Ну а пока сейчас он растет. Если вот это не будет в результате там какого-то отката пробито 129,7, 129,6, то скорее всего этот рост приведет вот куда-то сюда на 132,1, 132,2. Если как бы в результате отката вот этот уровень пробивается, скорее всего здесь будет перелом и возврат сначала на 129, потом тестирование 128,7 и провал по факту пробития. Так, далее ГМК, по которому сегодня звук с утра пропал. Ну, здесь видите, вот если на Палладе смотреть, ситуация вполне как бы прозрачная. Как по Палладию было движение вверх, поэтому ГМК с утра открылся с движением вверх. Потом Палладий начал проседать. ГМК на фоне этого начал проседать. Но смотрите, вот по Палладию здесь какой момент есть. Не пробили вот этот уровень 2150. То есть вот вся проторговка идет над уровнем.
Это говорит о том, что, скорее всего, идет набор позиций, и вот сейчас, как только он отсюда начнет выходить и отработает 2180, после этого высока вероятность того, что он ракетой сначала сюда сходит на 2220, и по факту пробития пойдет там по возможности закрывать те цели, которые у него обозначены сверху, там, по-моему, 2400. Ну, первая цель движения это 2370, вот он сюда захочет сходить для того, чтобы ее пробить и отработать. Потому что получается, ну как бы с одной стороны пробили сильный уровень, с другой стороны, видите, вот здесь началось хождение по углям, то есть он как бы нормально не пошел вниз, начал разворотные формации рисовать. То есть это говорит о том, что здесь, судя по всему, пошел набор позиций, далее удар, пробой и закрепление. Вот сегодня, если он закрепляется выше 2150-2140, то это хороший знак, это будет указывать на то, что весьма вероятно того, что пойдет выстрел сначала на 2360-2370 пробой, и дальше отработка следующей цели, которая 2400-2450. Вот если здесь закрепится потом и начнет торговаться, пойдет на перехай 2800. Пока в это особо не верится, но вот к этой цели он очень упорно идет, и он даже не дали нормально просесть, опять его вытащили выше 2150. Если вот устоит, то все, тогда в ближайшую неделю, скорее всего, потащит на 2450 и выше. Вот, соответственно, это перемога для ГМК. Так, ну и вот ГМК на фоне этих священнодействий с палладием хорошо открылся, да потом просел. Так, ну вот по палладию идет консолидация. То есть ждем, что если не будет пробоя 2150, он все-таки отсюда отскочит и пойдет наверх, и гамак за собой потащит. Ну здесь схожая картина, видите, вот пошло брожение. С утра как бы было открытие с движением наверх, но поскольку палладий дальше подкачал, просели, но опять же просели, прям консолидация как у палладия идет. То есть вот он как бы завис, с одной стороны, ну вот получается на уровне вот этого гэпа прямо под ним, но гэп не закрыл, то есть сюда не сходил, это говорит о том, что пока энергия для движения наверх она сохраняется. Как его закроет и начнет устойчиво торговаться в этом диапазоне, скорее всего его положит и дальше он пойдет уже на 18300. Пока как бы оснований для того, чтобы он шел вниз, нету. Палладий держится на своей этой железной поддержке. Вот гамак здесь консолидируется, набирает позу. Вот, конечно, в том случае, если сейчас пробой будет 20180 и он в этот диапазон вернется, то пойдет падеж. Но судя по тому, что здесь происходит... Так, вот здесь у нас пошел отскок, сформировалась разворотная формация. Соответственно, палладий, поскольку с большей степенью вероятности набирает позу и идет наверх, то сегодня вполне как бы вероятно, что мы по гамаку увидим движение на 20650, потом тестирование на пробой 20900 и 21250. Ну, здесь вот есть цель для движения вниз, это 20220. Ничего страшного, если сюда сходит. Пока на объеме не будет пробито 20150, 20130 и не будет закрепления, то все это не более чем консолидация и хождение туда-сюда. Вот. Большая вероятность движения вот сюда, вот первая цель и выше, но помним, что стоп где-то вот здесь, в этом диапазоне 2150. И если пробитие, тогда, конечно, он сыпанется. Вот первая цель движения вниз будет 19900. Но с учетом палладия, тут больше прицел вот сюда вот и выше.